Здравствуйте, уважаемые участники третьего онлайн-фестиваля. Меня зовут Шамбингу Изабель Фелизард. Я студентка магистратуры второго курса агрономического факультета Российского государственного аграрного университета. Хочу представить вашему вниманию очень известную русскую песню «Катюш», которую я исполню на русском, португальском языках. Расцветали яблони и груши, поплели туманы над рекой. Выходи на берег, Катюша, на высокий берег над рукой. Выходи на берег, Катюша, на высокий берег над рукой. Ela surgia cantando uma canção sobre as cinzentas águias das estepes. Спасибо за внимание.